На конкурс дети читают стихи для лабиринт.ру. Зенин Антон, 10 лет. Отрывок из стихотворения Александра Сергеевича Пушкина «Сказка о мертвой царевне и семи богатырях». Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе, не боишься никого, кроме Бога одного. Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ее. Постой, отвечает ветер буйный, там за речкой тихоструйной есть высокая гора, в ней глубокая нора. В той норе во тьме печальный гроб качается хрустальный, на цепях между столбов не видать ничьих следов вокруг того пустого места. В том гробу твоя невеста.